В начале своей карьеры вы обнаружите, что имеете 4 новичковые лицензии, каждая для своей дисциплины соревнований представленных в iRacing. Лицензии независимо друг от друга и поддаются воздействию после каждой гонки соответствующей дисциплины. Система чемпионата в iRacing разделена уровнями лицензий, в которых свой набор автомобилей необходимы для низших лицензий и высших классов автомобилей необходимы для высших лицензий. Вы можете посетить страницы серии и увидеть все доступные вам серии согласно вашей лицензии и изучить на каких автомобилях и трассах проходят соревнования в каждой серии. Если вы намерены соревноваться только на топовых автомобилях таких чемпионатов как NASCAR Cup Series, NST Data IndyCar Series или World of Outlaws, вам придется проделать путь с новичковой серии, такой как Карбюратор Cup, Dallara Dash Pickup Cup или Sling Mod for Fun. Эти серии без рейтинга и соревнования в них не отобразится на вашем рейтинге безопасности, минимальном требовании к участию рейтинга. Чтобы найти другие безрейтинговые серии, выставьте фильтр Unranked, и они сразу появятся на экране. Тем же путем выберите рейтинговые серии, чтобы отобразить их на своем экране и скрыть все нерейтинговые серии. Лиги, созданные пользователями и отдельные гоночные сессии также считаются безрейтинговыми не влияют на рейтинг безопасности и минимальных требований участия.